Ще до восьмої години перед виборчими дільницями почали збиратися Одесити. Охочих виконати свій громадянський обов'язок вже з самого ранку достатньо багато. На одній з дільниць 137-го виборчого округу комісія слідкує за ходом голосування. Зранку процес йде швидко і без жодних ускладнень. Одесити, що вже встигли віддати власний голос. Виходять з виборчих дільниць задоволені і діляться своїми надіями на світле майбутнє. Що життя зміниться, ось це я чекаю, поэтому і прийшов голосувати. хотелось бы, чтобы изменилось. И мир был. Те, которые сверху не воровали, а те, которые снизу исполняли, так сказать, все, что им нужно. Должен, так сказать, гражданин выполнить. Чтобы у нас спокойно было в этой стране. А то я, ей никак не везет, вы понимаете, еще с времен Богдана Хмельницкого. Как начали тогда делить ее, так делят и до сих пор. Если президент будет, может быть, он хоть начнет принимать решения, понимаете? Потому что эта власть, ну, ну, не могут что. Поэтому, может быть, что-то стабилизируется в данной ситуации. Знаете, я уже ничего не ожидаю. Вот хочется надеяться, я просто надеюсь. Я каждый раз надеюсь, но каждый раз не оправдывает надежды. Я всегда ожидаю хорошего результата, только не всегда, может, это не, не, не то самое. Каждый раз Пять лет прошло, говорят, о, опять украли. Затяните ремень. Я он, видите, как уже ремень затянул. Mm -hmm. Дальше некуда его затягивать. В итоге выборов я хочу, чтобы у нас прекратилась вот эта вот вся вот эта война. Чтобы было тихо. Я ожидаю, что после сегодняшнего дня я убежден в этом. Что наконец-то мир. Это первое, что будет избран настоящий президент, которого заслуживает Украина, и что после этого начнется настоящая жизнь. Вот у таких молодых людей, как вы, и мне это очень большое удовольствие доставляет. Мы уже прожили очень много в сложности всего, а я очень переживаю вот за ваше поколение. Одесити, хоч і підтримують різних кандидатів. Втім, в одному вони єдині, прагнені миру та добробуту в своїй країні. Головне, аби настав омріяний спокій, а до влади прийшли люди, здатні керувати державою і піднімати рівень життя в Україні. Май Жако Віталій Безсмертний Факти.